Ну, серьезно? Да. Но ну, это сто процентов. Посмотришь в телефоне. То есть, то, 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 вот это слово "манда", которое употребляют сейчас, не манди, э, да, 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 то есть, да, да. вот это вот связано с старым евреем, Это да? это еврей, да. То есть, мы наблюдаем следующее. Манда, ребята, представляете? Что мы наблюдаем? Что сленг, слов, э, э, терминология, которую угу, ты сейчас употребляешь угу, под названием угу. "феня". Угу. Она либо строится. По фе не ботаешь, нигде не работаешь, да? Да. Вот это... Да, да, да. Угу. Она строится либо на еврите, либо на цыганском. Угу. А при чем есть... тут цыганский к евриту? Мы говорим о фене и о сленге. Угу. Вот слово лаве. Что такое лове? Лаве плыве. Титимити. Титимити. Все это Деньги? слово? Лаве. Ну, это, наверное, цыганское. Лове. На циганском, да, да. На цыганском я же циганами да. рос. Я э, рос с циганами, ну с такими, значит, я тебе с, с криворожскими, до 10 лет. Я такой же самый смуглый, если ты видно по мне или нет? Я тебе сказал, человек из Колумбии. Из Колумбии? Ребята, с Колей встретились, Коля говорит, ты случайно не это самое, не цыганский барон? Или как? -то...